сразу видишь, Оля новое платье, люди вон прибавились посмотреть. Что же Оле за платьишко новое? Где бы купить такое платье, друзья? Вот мы вам не скажем, где купить такое платье, потому что оно одно брендовое, оно единственное. Дай я покажу еще раз, похвастаюсь. На, похвастайся платьишком. Это Италия. Это Италия? Италия. Это Италия? Киталия. Да нет, на самом деле это Италия, да. Но мы против Китая тоже ничего не имеем. Но мы одеваемся только спасибо в... Спасибо большое. Но мы одеваемся только в итальянских магазинах. Ну, неправда. Не под лицу все к лицу, как говорят. Да? И за 3 рубля... Нет, за моды не угонишься, ребят. На самом деле я надеваю все. Все, что мне нравится, то и надеваю. Нет такого, что прям бренд там дорого должно все быть. Нет. Нет. И за 3 рубля тоже. Я всегда, знаете, что говорил на Думе 2? Главное... Не вещь украшает человека, а человек вещь. Вот и все. Мы украшаем вещи, которые действительно потом сияют, блистают на нас. И очень красиво смотрятся. Ладно, зайчик. Ой. Жарко так дома. Жарко, да, дома жарко. Ну, опушка моя. Ну я хвастаюсь. Платьишком хвастаешься? Да. Видите, у меня масса какая маленькая. Хвастается, лапуля моя. Ну, все девочки такие. Девочка. Любим похвастаться. Девочка, припевочка моя. Да, повыпендриваться. Повыпендриваться. Да. Я птица говорун, говорю. Мы такие девочки. Выбражули. Я заметил, что ты у меня так выбражаешь сейчас. Это тоже выбражаешь? Ой, красота моя, писаная, разрисованная вся, принцесса моя. Спасибо. Вот такая вот у меня принцесса, друзья. Видите, забавная, красивая, длинноволосая. Зато одна, единственная и неповторимая, но моя любимая. Зато настоящая, натуральная. Да, самая натуральная. Котик, нас уже там гости заждались. Надо бежать. Да, надо убегать. Нас ждут гости. Мы скоро увидимся. Я вам видео пришлю, как Димка мой поет. Он правда любит очень петь. Мы на часик пойдем попоем песни. Для души. Душа поет, как говорится. Надо хоть немножко тоже выбираться. А то дома совсем засели. Съемки, работа. А на отдыхе времени не хватает. Так хоть на часик, да, развеемся. На часик, мам. Хочу ягодный коктейль. Мы вообще не пьем. Вот, так что на трезвую голову Димка мне поет. На трезвую. Что там они пишут? Я не вижу. Я так смеялась, я вообще, мне кто-то написал там на странице. Оля, Дима, пришлите, говорит, фотографию, что у вас действительно настоящая свадьба. Что-то официально. Покажите штамп, прикинь. Такой я говорю, слушай, люди, ну не верите и не надо. И не надо верить. И главное, что мы знаем. У нас родится ребенок, и люди тоже не будут верить. Я не собираюсь оправдываться, вот эту чушь, вот эту ересь вы говорите. Боже мой, я... Нет, вот это шуточки, да? Мама, родители даже прилетали. Да, мы ехали маршруточки. Ездили, да? У нас все по-настоящему, все официально. Перестаньте ерунду говорить. Давайте, все вы уже взрослые люди, не глупые. Правда, ну это ненормально, от большого ума. Зири, видела, клип новый вышел? Да. Он, кстати, мне писал. Помнишь тогда? Да, я помню. Звери. Звезда в шоке. А мы без него хорошо, мы тоже в шоке. Смотри, Сейшелу что-то пишут нам. Я не вижу. Я тоже не вижу. Сейшела, привет. Если вы нас видите и смотрите. Лапа моя танцует.
хорошее настроение. Звездочка моя, танцует лапочка моя. Мы так на проекте себя не чувствовали, вечно плакали. Давай, Мася, танцуем. Психовали, боже мой, жизни нам не давали. Это танец. Танцы, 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 танцы. Танцы, обниманцы. Все танцуют. Мы танцуем на столе. Ну где же ручки, ну где же ваши ручки? Давай пойдем в ручки и будем танцевать. Ты сейчас вспомнил 90-е? Конечно, конечно. Наша молодость, мы выросли на этой музыке. Да, руки вверх, я помню, «Отпетые мошенники». Дима, беги от нее! Куда? А почему домой он бежать? Должен бежать от меня? Ну домой, Дима, беги быстрее домой к Коле, в кровать. Видишь вот это? Быстрее беги к Коле. Что, зайчик, пойдем я? Ну все. Я хочу послушать, как ты поешь. Я хорошо. Очень люблю. Ну все, тогда прощаемся со всеми. Увидимся. Мы вам, наверное, надоели. Встреч. Все, друзья. До новых встреч. До завтра. Все. Всем пока-пока. Целую вас, обнимаем. А мы петь. Доброй ночи. Всего хорошего. Доброй ночи.